Итак, посмотрим, что у нас тут в инете есть. Может, что приобрести. Ох, и нифига себе! Я их закажу сейчас себе. Вот халява-то, а. Что не заказывается? Да кто же это придумал-то, а? Как их одевать-то? Давай, быстрее одевайся, не успею уже заказать-то, ну. Всем доброго дня, приветствую вас на своем канале, очень рад, что заглянули. Сегодня, как я обещал уже ранее, да, будет распаковка исключительно игр на PS4. Ну как распаковка? Некоторые будем распаковывать, а некоторые распакованы уже до нас. То есть будет парочка игр уже распечатанных, то есть из, так скажем, вторичного рынка, но в этом ничего страшного я не вижу. Давайте не будем долго тянуть, приступим. Как раз предлагаю, так скажем, начать с этих вот двух распакованных игр. Первая из них будет у нас Mirror's Edge Catalyst, да. Давайте посмотрим, что у нас тут есть вообще. Такая вот накаточка, две какие-то бумажки, как обычно. И вот такой оборотец. Эта игра является продолжением Mirror's Edge первой части, которая была, насколько я помню, ну, на предыдущем поколении, насколько помню, знаю, то есть на PS3 и на Xbox 360, да, на PS4, вот, ну, на текущем поколении сделали продолжение, не особо оно всем понравилось, то есть, как говорят, первоисточник гораздо лучше. Ну, первоисточник гораздо лучше, я не знаю, в 80% всех случаев, да, то есть вторая часть никогда, ну, очень редко превосходит первую, но здесь так довольно-таки обоснованно. То есть смотрел пару отзывов по этой игре, да, и говорят, что открытый мир, здесь сделали открытый мир. Не могу сказать точно, был ли открытый мир, по-моему, нет в первой части, то есть был коридорный такой вот, именно коридорная игра, то есть бежишь, да, по сюжету. Здесь выполняешь какие-то задания, и вот, кстати, сейчас, секунду, что у нас тут? Игра полностью на русском языке. Вот бежишь, какие-то задания выполняешь, и вот основная, так скажем, основные претензии к этой игре вот у игроков и каких-то критиков, насколько я знаю, именно к вот этому открытому миру, потому что он получился такой какой-то пустоватый, и все, вот сейчас пришла на ум фраза, вот именно кем-то сказанная, да, что такое ощущение, что бежишь, и вот те игроки, не игроки, а те, так скажем, NPC, да, те, кто дает тебе задание вот в этом открытом мире, они просто стоят тупо и ждут, пока ты к ним подойдешь. То есть они ничего не делают. Вот такие вот высказывания сейчас приходят мне, ну, вспоминаю я, да, насколько это правда сказать не могу, но вот единственное, что да, претензии в основном здесь к открытому миру и к сюжету, возможно, какие-то есть. Но решил все-таки приобрести. Игра сейчас очень недорого стоит. Тем более, что игра такая более-менее оригинальная. Не везде сейчас увидишь паркур. Там 2-3 игры есть, какие можно привести в пример. Да, паркур от первого лица. То есть будет довольно-таки интересно поиграть. А насколько плохой тут открытый мир или сюжет, это уже сделаю вывод сам. Итак, Mirror's Edge Catalyst теперь у меня.
Дали ордер на задержание Феникс Карпентер. Молодая женщина, татуировка на лице. Они упорнее, чем я думал. Феникс Карпентер? Ага. Когда ее повязали, Дуган ей устроил фальшивый отпечаток. Я его на всякий случай переслал на почту. Может, потом пригодится. Знал бы ты, как хорошо выйти на свободу. Да, 2 года тянулись долго. Но расслабляться тебе рано, Фейт. Тут борт прилетел. Кейсек серьезно настроены. Не останавливайся. Вторая игра очень мною долгожданная. Ну, также будет открытая, да? Естественно, это Darksiders War Master Edition. То есть первая часть Darksiders. Давно хотел эту серию начать к себе, ну, приобрести к себе. Первая часть так более-менее попадается. Третья, естественно, и вот это последнее есть везде. Проблемы большие со второй частью. Насколько будет удачно ее, насколько будет возможно вообще ее найти, не знаю, загадывать не буду, но приобрету со временем третью, а там будем как-то выцеживать, вылавливать, что ли, вторую часть. Буду надеяться, что это у меня получится. Что касается самого издания, были у меня игра, так как открытая, я уже посмотрел, да, запустил, записал для вас геймплей. Были у меня большие опасения, что здесь нет русского языка, потому что американка, да. Но, к счастью, есть субтитры на русском. Я не знаю, в европейской версии есть ли там полный перевод, но не помню. Смотрел у многих я, ну, как сказать, друзей, коллег, да. Некоторые из них покупали эту игру, и сейчас, к сожалению, не могу вспомнить, у них были европейки, либо нет, но и насколько они переведены, то есть там полный русский язык, либо также субтитры. Но здесь есть, как я уже сказал, субтитры. Для меня этого вполне достаточно, потому что, ну, полно игр с субтитрами, и меня это как-то не напрягает, то есть можно почитать какие-то фразы, половину понимаешь так сходу, а даже не требуется к прочтению. То есть для меня вполне достаточно субтитров. Кто не знает, игра слэшер. Играем мы за бога войны. Здесь War Master, естественно, война. Буду обязательно ознакомиться в ближайшее время, потому как слэшеров немного. Кроме God of War, там и те, которые есть у меня, сейчас даже и не припомню, надо смотреть, там вспоминать. Теперь будет на один больше, обязательно возьму третью часть, как я уже сказал, и возможно даже вот это Диабло-подобную, вот эту ответвление, которое вышло последним, да, ну и будем в обязательном порядке искать вторую. Думаю, будет найдено все-таки и попадется ко мне. А на данный момент приобрел себе первую часть.
Далее у нас идут игры запакованные, то есть две распакованные мы с вами посмотрели. Далее будут игры уже новые. Это у нас Memories Retold, то есть игра про Первую мировую войну. Но, насколько я знаю, смотрел также геймплей и обзоры какие-то. И у Сергея смотрел Eagle 2009. Сергей, тебе на этом месте огромный привет. В общем, также смотрел распаковку, по-моему, у него, или какой-то топ он составлял. Сейчас не помню уже. То есть видел на эту игру отзыв. Решил также себе приобрести. Игра, хотя про Первую мировую войну, да, сейчас очень мало таких, скажем, игр. Про Вторую мировую вполне достаточно, вот про Первую не очень. Хотя, по-моему, предпоследняя, да, Battlefield выходил. В общем, немного игр. Здесь особенность игры в том, ну, к сожалению, у нас тут ничего нет, кроме диска. Особенность игры в том, что вы играете не за каких-то там вояк, насколько я опять же знаю. Вы играете за... То есть вы ведете обыденную жизнь вот этого военного лагеря, так скажем, да, как кому-то там помогаете и что-то рассказывается история, в общем. Необычная подача сюжета меня привлекла, и, естественно, вот эти вот война, так скажем, глазами обычного человека, это всегда интересно. Давно себе ищу War of Mine, по-моему, игра, да, тоже обязательно хочу, такая инди-проект, по-моему, да, на PS4 также выходил на физическом носителе, хотел бы себе приобрести, буду давненько еще ищу эту игру. Но сейчас об этой, то есть будем обязательно знакомиться. Субтитры на русском языке, как уже до этого сказал, вполне достаточно. Посмотреть озвучку в оригинале, тем более интересно. То есть игра про Первую мировую войну. Nice to meet you, sir. I'm Julia. Martin Barrett. And the pleasure's all mine. So, this Harry lad, can he use a camera? That he can. His one redeeming feature, Major. Ah, here we are. You took your time, boy. Useless. Poor lad. Далее просто бомбасная, так скажем, для меня игра. Сейчас я вам все расскажу. Тут будет даже некоторая история про нее. Это у нас Sleeping Dogs. Давайте распакуем, а потом буду, так скажем, изливать все, что накопилось по поводу этой игры. На наклейке, кстати, у нас указано здесь русский язык, должен быть хотя бы субтитры. Sleeping Dogs, Square Enix. Так, это я уже постараюсь вести до выхода ролика, так что скрывать уже смысла нет, потому как засветил. И вот такая вот накаточка у нас. Что об этой игре? Всем уже известно, что данная игра является GTA клоном, так скажем, да, с азиатским оттенком. Эту игру я еще прошел на компьютере, когда
у меня даже не было PS4, и она мне настолько понравилась, что вот с выходом я ее планировал вообще приобрести даже на PS3, не имея этой консоли, просто чтобы эта игра была у меня в наличии. Но когда я узнал, что выходит Definitive Edition на PS4, я начал прям за ней, так скажем, не преувеличивая гоняться, да, но везде мне попадалось и вот в этом бумажном издании, как уже до этого с вами распаковывали вторую часть Tomb Raider, Rise of Tomb Raider, да, также во многих местах попадалось мне в этом бумажном издании, то есть не в обычном там Амарее, да, а в бумажном исполнении, которое мне кажется не настолько надежным, как вот эти вот пластиковые коробки. И также с этой игрой, где до этого попадалось мне пару раз вот в этом бумажном исполнении, не подходила мне, а потом она вообще пропала из моего виду, то есть нигде я ее не мог найти. И вот когда недавно, то есть нашел ее новую в обычном Амарее, был несказанно рад. Я понимаю, конечно, что игра является как бы клоном GTA, да, но она мне очень-очень сильно понравилась. Кто не играл, обязательно попробуйте, советую. Обычно стараюсь не советовать, да, стопроцентно что-то кому-то, потому что у всех людей разные мнения, да, но вот эту игру я бы посоветовал попробовать, даже просто прикоснуться к ней. В общем, Sleeping Dogs, несказанно рад, один из моих таких основных гештальтов закрыт, и это не может не радовать. You'll be fine. You'll just have to drink through a straw for a while. Over here! I think this guy's with dog eyes. We work for Winston. We need to discuss business. Winston? I don't have any business with Winston. Everyone has business with Winston. You're gonna pay up, you understand? Go tell Winston to stick a bak choy up his ass. Hey, fellas! These jerks are moving in on your territory. Come on, guys! Kick his ass! Show him what you're made of! This isn't good! What kind of protection is this? Beat that punk! Далее игра идет очень банальная, но этой игры у меня не было, поэтому решил ее прикупить, чтобы она у меня была в физическом исполнении. Может так попробовать? Little Big Planet, знаменитейшая серия, то есть одна из основных серий вообще платформы PlayStation, да. Не помню, с какой началась, по-моему, со второй или с третьей. Не буду сейчас говорить, так как не знаю сам точно, но решил приобрести. Тут вот такая вот бумажечка и такой дисочек. В общем, что по этой игре? Естественно, тут нового по ней ничего не скажу. Скажу просто свое, так скажем, свое взаимоотношение с этой игрой. Эта игра у меня была приобретена, около где-то, я не знаю, вот купил приставку где-то через месяц после приобретения, была приобретена в цифровом виде. Играл в несколько раз, начинал в нее с детьми, постоянно забрасывал. Это вот одна из немногих из 2-3 игр, которую я не дошел даже до середины. Не знаю почему. Игра вроде нормальная, то есть бродилка такая, платформер, так скажем.
своеобразный, да. Ну, почему-то не получается у меня далеко в ней пройти. Начинаем все время, там, пройдет полгода, садимся за нее играть, проходим пару уровней, забрасываем, отвлекаемся на что-то другое, опять через полгода садимся, опять играем. То есть не получается ее пройти полностью. Но, тем не менее, серия, так скажем, как уже сказал, основная, одна из основных, то есть такая уже довольно-таки известная, и посчитал нужным приобрести себе физический носитель этой игры, тем более почему-то на PS4 вот это первая и последняя часть, не знаю почему не делают продолжение, довольно-таки популярная серия, я думаю и продажи у нее неплохие, но Little Big Planet 3 единственная часть на PS4 на данный момент, я думаю больше уже и не выйдет. Эксклюзив PS4. Отличная работа! Ты скачешь, как настоящий кузнечик. Нажми кнопку действия, чтобы активировать синий слой прыгатель. Нажми кнопку захвата, чтобы вскарабкаться там, где можно. Пока карабкаешься, можно прыгать. Нажми кнопку действия. Великолепно! Да я и не сомневался. Да, молодец, идем. Нажми кнопку захвата, чтобы ухватиться за объект, и отклони левый джойстик, чтобы передвинуть. Когда будешь перемещать объект, нажми кнопку действия для рывка. Далее идем также к новому опыту, переходим. Это у нас XCOM 2. Наслышан также об этой игре, как в основной в своем жанре, ну, одной из таких флагманских, да, вот в этих вот пошаговых, не пошаговых стратегий, как тактических стратегиях, да. Субтитры также на русском языке. XCOM 2. Ну, вот кто говорит об этом жанре, всегда упоминает XCOM. То есть посчитал, если знакомиться с этим жанром, то начинать надо с таких вот именно культовых, так скажем, игр основных, да. А потом, если понравится, можно будет приобрести что-то еще, какой-то код. Я вам его не покажу. Не знаю, что это, но думаю, пригодится. И какая-то книжка. В какой-то веке, но, к сожалению, книжка вот такая вот. Что-то там написано непонятное. XCOM. Ничего не могу сказать, так как уже сказал выше, мало знаком с этим жанром вообще. Буду знакомиться, попробую. Понравится. Знаю еще пару игр в примерно таком же, ну, похожей не стилистике, похожем жанре. Если понравится, буду также приобретать. Но думаю, на этом флагмане можно с него начать, а потом уже посмотрим, как пойдет. In position, but I'm exposed here. It's better than nothing. But see if you can't find a safer position further out. Looks like full cover ahead. Moving out. Crasher 2, stay close. Keep pace with Crasher 1. Double time. They're holding position. We're gonna have to go through them. Stay out of sight until we're ready to strike. Copy that. Keep to the shadows until you're absolutely set.
We'll only get one shot at this. In the shadows. Кстати, не знаю, хотел бы дополнить, не знаю, пойдет ли здесь геймплей. Если что, возьму какой-то опять со стороны, да, потому что здесь 2K. Не знаю, насколько они там разрешают вот эту вот запись своих игр. Наслышан, что не всегда получается. Ну, посмотрим. И последняя на сегодня игра, но не менее для меня как бы радостное приобретение, это Bulletstorm. Так же, как вот со Sleeping Dogs, давно хочу, не настолько давно, но давненько уже хочу. Кстати, диск слетел, вот если трясти, не буду особо испытывать судьбу, вдруг поцарапается. Сейчас развернем, посмотрим. Так вот, давненько хочу эту игру, как такой, ну, стрелялку от первого лица, так скажем, в футуристическом сеттинге. Нет, диск то ли царапина, то ли что. Ладно, потом посмотрю. Какой-то код. Также постараюсь его до выхода активировать. В общем, вот такая вот накаточка у нас. С таким вот оборотом. Как говорю, как боевик в фантастическом сеттинге давно хочу приобрести себе. Такой, нравится мне такой жанр, что вот и Titanfall и тому подобное. То есть такие, и Killzone, хотя ее ругают, последняя, которая вышла на PS4, но мне она так более-менее понравилась. Что-то подобное ожидаю от этой игры. Также они наслышаны, это я, насколько знаю, переиздание, да, с PS3. То есть также игра была на PS3, потом ее переиздали на PS4. Тоже очень давно за ней гоняюсь, но вот попалась только сейчас. В общем, Bulletstorm, будем знакомиться. Надеюсь, так скажем, она не особо короткая, не особо длинная. Порой уже игры особо длинные так начинают напрягать, эти открытые миры. 2-3 месяца играть в одну игру, ну, уже не особо интересно становится. Думаю, что она не особо длинная, так что провести некоторое время за этой игрой, думаю, будет интересно. Итак, друзья, вот такие игры на данный момент получилось приобрести у меня на консоль PS4. То есть пополнил немножко свою, так скажем, полки обновил. И очень несказанно рад вот Bulletstorm, Sleeping Dogs, One Love и Darksiders. Давненько искал эту игру, этот слэшер. В общем, пишите, какие игры вы играли, какие вам нравятся, какие не очень. Всегда интересно. Как обычно, всегда прошу, то есть высказать ваше мнение. Очень рад буду почитать, если вы его выскажете. И будет очень интересно для меня. А так, спасибо вам за ваше внимание, за уделенное время данному ролику. Всем всех благ, удачных игровых покупок. Всем пока.